Ты по телефону мне сказала, что у тебя съемки. А их не было. Ну, откуда ты знаешь? Знаю. Кому ты ходил? К ней? Наденька, я никогда тебе не изменял и не собирался. Ну да, конечно. Федя, скажи мне правду до самого конца. И тогда, может быть, я смогу тебя простить. Феденька, ты должен мне сказать правду. Тебе за это ничего не будет. Я не смогу жить в этом вранье.